Всем привет! Сегодня обзор снова на колоночку FreeSound 215 V2. Я наконец-то с нее снял крышку. Вот, что посмотреть, что внутри. Вот он. Что внутри? Это FM, Bluetooth, MP3 модуль. Это управление, эквалайзер, там все входа. Вот. А это сам усилитель. Такой вот небольшой. Вот он, класс АБ. Два транзистора вроде как стоят. Вот. Там с той стороны радиатор. Блок питания, трансформатор триодальный, 230 вольт, 34 плюс 34, то есть двухполярный он получается. Такой, конечно, он не особо мощный, как бы небольшой, но моща в нем есть. Я думаю, эта колонка реально 250 ватт, ну пусть дам 240 ватт выдает. Вот динамики, уже магниты больше, чем у колонки, к примеру, электроника. Здесь уже реально ватт на 100. И здесь идет вот провод, я подготовил, буду этот ставить, вот этот линейный преобразователь. Вот. Поэтому я уже проводок срезал, чтобы это все соединить. Вот здесь получается два динамика по 8 Ом. Ну, судя по виду магнита, где-то ватт по 100, наверное. По 100 ватт, и они 8-омные. То есть параллель получается 4 Ома. Вот там высокочастотник. Вот он стоит. Драйвер. На него отдельные провода. Не как на тех колонках там через кондер, а здесь уже, то есть вся фильтрация идет в самом усилителе отдельно. Вот здесь смотрите, это есть такие же модели с аккумулятором только. И смотрите, под аккумулятор окно осталось. Вот. И это не очень хорошо, потому что в этой колонке аккумулятора нету, а полезный объем она украла, эта коробка. Вот, и крышка у нее есть. Я думаю, так бы, конечно, срезать его и крышку герметично, то есть увеличить объем. Вот, и можно корпус шумкой проклеить. Но шумки у меня сейчас нету, это я потом, может быть, приобрету ее и еще раз разберу и проклею ее. Вот такая вот колоночка. То есть я думал, здесь динамики как эти самые дешевые, самые слабые, а нет. Все-таки здесь динамики такие довольно мощнее. Плюс с той стороны сетку я снимал, диффузор и подвижка вся там проклеена, то есть пропитана. Лучше сделано, качественнее. Ну, эта колонка на самом деле играет очень качественно. Относительно того, что корпус все-таки пластмассовый. Вот такой вот обзор. Вот еще раз покажу усилитель. Триодальничек довольно небольшой, но думаю, наверное, ватт 250-240 он точно выдает. Сейчас я это все дело соединю. Выведу линейный преобразователь снаружи, чтобы можно было подключать еще колонки, сабвуфер. Потому что выход, что из нее есть, там этот XKLR, что ли, как он правильно называется. Вот, я тогда что-то пробовал от нее сабвуфер закинуть, так и что-то у меня не получилось, я так и не понял, как он работает. Возможно, скорее всего, работает как бы на сквозной, то есть входит провод и
То есть от микшера, только от микшера можно подключить две такие колонки. То есть на сквозняка. А так, что по TFM модуле, там по MP3 не будет он. Думаю, что это так. Но вот я сделаю все-таки, выведу этот линейный преобразователь, и у меня будет работать по-всякому. Можно будет подключать еще одну и сабвуфер, и колонку можно такую же подключать. От нее же будет. Вот. Ну вот еще раз сниму. Вот там второй динамик. Первый. И там твиттер. Драйвер компрессионный. Очень качественно, кстати, играет. Частоты выдает, я так считаю, правильно. Она правильно играет. Вот. Ну все, всем пока.